Убил я его, как собаку. О, слава Богу, ты избавился от врага. Куда ты берешь ребенка? К князю. Ребенок может погибнуть в дороге. Торопись. На рассвете мы должны быть в Кабарде. Так, Джамбулат, так. А ну. Хорошо. Так, Джамбулат, так. Отпусти, холоп. Ну? Спрячь кинжал, Джамбулат. Ибрагим твой холоп, а для холопа и плети достаточно. А ты всегда помни, он твой князь, и ты должен всегда и во всем ему уступать. Подождите. Сестра. Сестра. Что, брат? Я слышу плач где-то совсем рядом. Ребенка подкинули. Что же нам теперь делать? Год назад я похоронил вместе с женой единственную дочь Фатиму. А теперь вот новая жизнь приходит в гости. Грех перед ней нам закрывать двери. Если это девочка, будет сестрой Джамбулату. Если мальчик, братом его холопу. Брат, Бог тебе посылает дочь, а Джамбулату сестру. Пусть так и будет на все воле Божья. Найди кормилицу для моей дочери. А ты, Джамбулат, люби свою сестру. Мы назовем ее Фатимой. Фи, ее любить никогда. Фатима! Фатима!
Джамбулат. Фатима. О чем задумался, брат? Быстро, как терек, время течет, сестра. Еще вчера они играли как дети, и я на это не обращал внимания. А теперь смотри. Я давно хотела тебе об этом сказать. Ведь Джамбулат и Фатима знают, что они не брат и сестра. Что ты, не может быть. Упаси Бог от греха. Меня давно просили Бадулаевы показать им Фатиму. Пожалуй, пора принимать сватов, сестра. Ты прав, брат. Медвежонок. Какой забавный. Я для вас поймал его, княжна. Ну иди сюда. Иди, я тебя поглажу. Какой смешной. Какой маленький, какой злой. Да, очень злой, княжна. Я вижу, тебя поранил зверь, Ибрагим. А как же ты его поймал? Взял я медвежонка из берлоги. 3 шагов не успел сделать, как из-за дуба выскочила медведица, протяжно так зарычала и кинула спасать своего детеныша. Сжала, сдавила меня своими лапами. Я увидел совсем рядом глаза разъяренного зверя. Но я успел всадить кинжал прямо ей в сердце. И убил? Там в лесу лежит. Эй, Колоб! Ты долго смотришь в глаза солнцу. Берегись, можешь ослепнуть. Если мне суждено ослепнуть, так лучше уж от солнца, князь. Хороша веревка длинная, а речь короткая. Возьми людей, привези зверя. Посмотри, Фатима. Знаменитый сват Заурбек приехал. Ты говоришь, Заурбек приехал? Да, Залихан. Пойду предупрежу брата. Как видно, Заурбек пожаловал к нам по важному делу. Пришло и твое время, Фатима. Наверное, Заурбек приехал от Бадылаевых. Нет, я не выйду замуж. Разве ты не знаешь закона Адаты? Девушку и спрашивать не станут. Нет. Скорее я умру, чем выйду за Бадылаева. Джамбулат! Джамбулат! Заурбек приехал от Бадылаевых. Там с отцом разговаривает. Что? Раньше Бадылаев погибнет от моей руки, чем ты выйдешь за него. Куда ты, Джамбулат? Пойду узнаю, о чем они там говорят. Ступай, холоп. А когда Бадалаевы могут увидеть невесту, князь? Вот будет у нас праздник, пусть там и смотрят. Ну, прощай, князь. Прощай, прощай. О, здравствуй, Джамбулат. Постой, Заурбек. Лучшего иноходца, кабардинскую бурку и 20 золотых обещаю. За что это все, Джамбулат? Не ходи с сватом в наш дом. Почему? Я люблю Фатиму и клянусь Богом, никому ее не уступлю.
лучшего иноходца, кабардинскую бурку с башлыком и 30 золотых обещаешь? Да. А хочешь даже 35 золотых. Все. И 40 золотых. Тогда буду твоим сватом. Слово Джигита. Будь по-твоему, еще 10 золотых. Слово Джигита. Джамбулат. Фатима, ты здесь. Ты пришла. Да, не дай бог отец узнает. Боже, мне страшно. Не бойся. Ничего не бойся. Пусть узнает. Я люблю тебя. И скажу ему сам о нашей любви. Не надо. Не говори, Джамбулат. Он разлучит нас. Нас разлучить невозможно. Мы убежим, Фатима. Нет, нет, что ты? Отец проклянет нас. Пусть проклянет. Я люблю тебя. Ты одна владеешь моим сердцем. Тобой одной полны мои думы. Убежим в Кабарду. В Кабарду? Ты уедешь со мной, Фатима? Ты любишь меня? Скажи. Я люблю тебя, Джамбулат. И поеду за тобой всюду, куда ты скажешь. Уши мои не в состоянии слышать твои слова, Ибрагим. Видно, недобрая змея вползла в твое сердце. Ты мне всегда была как мать, няня. Тебе одной признался. Я палец себе отрубил. Думал, заглушу сердечную боль. Но напрасно. Огонь любви сжигает меня. Нет жизни без нее. Выкини с головы эту дурь. Ты забыл, что она княжна. И раньше Терек повернет обратно к Азбеку, чем Фатима станет твоей женой. Кто ты, несчастный холоп? Я не холоп. Я по доброй воле служу князю. Давно бы бросил этот дом, если бы не она. Как мне жить без нее? Без солнца, без воздуха. А ты подумал, что она никогда тебя не полюбит? Это меня и держит. А то давно бы украл коня у Алмасхана. Что еще нужно Джигиту?
темная ночь, да черная бурка. В Кабарду увез бы ее, а там ищи ветра в поле. Эй, холоп! Что прикажешь, князь? Сейчас же оставь мой дом из глаз моих долой! За что же ты меня гонишь? Я говорю, вон! Вон, пока я не позвал стражников! Я уйду, князь. А за столько лет службы чем мне заплатишь? Что есть в руках, то и бери. Вон дьяволу! И на том спасибо, князь. Пусть Бог будет судьей твоей справедливости. На! Возьми, холоп, и чтоб глаза мои больше тебя не видели. Орел. Это, говорят, к счастью. Здравствуй, Алмазхан. Здравствуй, Ибрагим, здравствуй. Жарко. Купать надо. Ох, и конь у тебя, Алмазхан. Такого коня на всем Кавказе не сыщешь. Не ты один мне-то говоришь. На празднике у князя будешь? Почему бы и нет? Лишний рог выпить никогда не вредно. А в скачках примешь участие? Зачем, Ибрагим? Ни к чему это мне. Одолжи мне коня, Алмазхан. На празднике я хочу быть среди джигитов. Коня? Да ты что, разум потерял? Я скорее жену отдам, сына отдам, а коня никогда. Ты не сердись, Алмазхан. Вот все, что у меня есть. 15 лет я за это спину гнул у князя. Ох, и дорог мне этот рубль, но я тебе отдам. Год у тебя холопом работать буду, только одолжи мне коня. Клянусь Богом, ты сошел с ума. Как джигиту скажу. Люблю я ее. Дороже всего она мне. Раньше луна на землю упадет, чем князь за тебя отдаст Фатиму. Окажи мне услугу, Алмазхан. Одолжи коня. Возьми мой рубль. 3 года у тебя холопом буду. Не надо мне ни твоего рубля, ни твоей работы, Ибрагим. Дам я тебе коня. Я знаю, что такое любовь. Значит, ты даешь мне коня, Алмазхан? И коня дам, и черкеску свою дам. Джигит так джигит. Вовек я тебе не забуду этого, Алмазхан.
славится не только своими табунами. Много у меня и другого добра. И я, князь Бадылаев, рад породниться с тобой. Благодарю за честь. А разве мой род Кубатиевых уступит своим богатством тебе, князь? Тысячи моих отар бродят только в Дегории. А мои пастухи, сколько их угоняют в Кизляр? Мой сын достойный жених твоей Фатимы. А мой сын, Уржбе-Абесалов, не лучший ли жених во всей Осетии? В Тереке столько камней не насчитаешь, сколько у меня одного рогатого скота. Скажи, князь, кого из женихов ты выбираешь? Всех вас я глубоко уважаю, но выбрать одного значит обидеть других. Женихом Фатимы будет тот джигит, кто победит на скачках. Что? Слово князя есть слово. Кто победит, тот и жених. Вот они, наши джигиты. Молодцы, молодцы. Смотри, смотри, Джамбулат, настоящий джигит. А разве Бадылаев не лучший джигит? Смотрите, смотрите, Ибрагим на коне. Ну чем не джигит, верно? Смотри, Уржби, род Абесаловых должен быть первым. Эй, Чармен, ты должен быть первым. Смотри, Асланбек, кто победит, тот и жених. Такова воля князя. Эй, Ибрагим, ты слышал слова князя? Пусти коня. Увидишь, он тебе принесет счастье. Эй, Ахмед. Ахмед, 10 золотых получишь. Если Ибрагим не придет первым. Ты понял? Смотрите, мой сын впереди! Молодец! Кто победит, тот и жених! Давай, Асланбек, давай! Смотри, впереди Бадыла, как ветер несется его конь. Видишь? Ибрагим догоняет его. Отнял шаг. Теперь его никто не догонит. Боже мой, Ибрагим впереди. Эй, Джамбулат, возьми шар. Я для тебя его отнял. Передай своим возлюбленным. Будьте счастливы!
Джамбулат! Шарф от Джамбулата! Джамбулат, впереди! Джамбулат! Гони, Джамбулат! Смотри, шарф Джамбулат! Убью я, как собаку Ибрагима. Так кто же все-таки жених, князь? Кто победил, тот и жених. Дай коня. Ты опозорил меня. Был холоп, ты холопом останешься. Не сердись, Алмасхан. Счастье свое упустил. Где шарф, спрашиваю? А зачем мне шарф, Алмасхан, если она никогда не полюбит меня? Молчи. Думал, орел ты, а ты ящерица. Вот кто ты. Фу. Эй, поди сюда. Где старшина? На празднике у князя. Зови народ. Эй, народ! Идите все на площадь, слушать манифест царя! Все на площадь, слушать манифест царя! Все на площадь! Здравствуй, князь. Прошу. Высочайший манифест! Всем нашим любезным верноподданным известно то живое участие, которое мы всегда принимали в судьбах угнетенного христианского населения Турции. Желание улучшить и обеспечить положение его разделял с нами весь русский народ, ныне выражающий готовность свою на новые жертвы для облегчения участи христиан Балканского полуострова. Ныне, призывая благословение Божие на доблестные войска наши, мы повелели им вступить в пределы Турции. Дан в Санкт-Петербурге апреля 12 дня лета от Рождества Христова в 1877 на подлинном собственную императорскую величество рукою подписано Александр. Горцы, сейчас вы выслушали манифест батюшки царя. Он зовет своих сыновей на войну, на помощь нашим братьям на Балканах. 24 джигита должны уйти из вашего аула. Идите, тяните жребий. Пусть Бог укажет, кому идти на войну. Пустой. А ну, джигиты, кто следующий? Князь, обратись к джигитам, тебя послушают. По доброй воле всегда лучше. Воля царя, воля Божья. Был бы я молодым, пошел бы, не задумываясь, на войну. Пусть
Каждый испытает свою судьбу. Джамбулат, иди, тяни свой жребий. О, Боже! Не волнуйся, Фатима. Бог сбережет тебя, твоего Джамбулата. Джамбулат, 20 лет вместе братьями росли. Молоком моей матери вскормлен ты. Меня некому жалеть. Дай вытяну жребий вместо тебя. Прочь с дороги! Номер первый! Ой, Поздравляю. Поздравляю со службой царю и отечеству. Имя? Фамилия? Джамбулат. Фатима, Тише, тише. Значит, правда идешь на войну, Джамбулат? завтра утром еду. Ой, несчастная я. Жди меня 5 лет. Всю жизнь буду ждать. Одного тебя буду ждать, Джамбулат. Поклянись, что будешь ждать меня все эти годы. Что замуж не выйдешь. Пусть покарает меня Бог, если Бог отвернется от меня, если небо разгневается на меня, если ты не вернешься, Джамбулат, а закон предков велит мне исполнить долг девушки, клянусь, я выйду замуж за самого бедного, чтобы не знать радости любви. Вот тебе талисман. Это все, что осталось у меня от бедной матери. Возьми его. И пусть Всевышний бережет тебя. Что ты делаешь, Джамбулат? Я могу на войне потерять этот талисман. Но пусть на всю жизнь останется со мной память о твоей любви. Джамбулат. Хорош башлык, Зарета? Хорош, очень хорош, Фатима. Все ему приготовила. Башлык, бешмет,
черкеску. И радуюсь, глупая. А о чем же печалиться, Фатима? Тоска меня берет, Зарета. Вот уже год прошел, а от него нет вестей. Ночей не сплю, страх меня донимает. День и ночь молю о нем Бога. Фатима! Фатима! Дочь моя, радуйся! Война кончилась! Говорят, народ возвращается в аулы. Правда, отец? Правда, правда. Наши джигиты приехали. Ух ты! Самое страшное началось тогда, когда мы переплыли Дунай. А Дунай — река большая, широкая. Шли мы в атаку, а там горы, высокие горы, как у нас. Ну, пули так и свистят над головой. Засели черти на вершине скалы. Ни на шаг вперед не дают нашим продвинуться. А турки, они стрелки отличные. Спасибо. Дальше, дальше. Ну, дальше, дальше. И вот офицер мне приказал перебить их всех, как собак. Взял я Уржби и еще одного. Думал, там их четверо. Ветер, мороз, а ночь темная, темная, да еще снег в глаза слепит. Ну, мы кинжалы в зубы и ползем. Ползем долго, прямо черкески на брюхе в клочья. Доползли, а тут, как назло, туман рассеялся. Я вижу, их там 11. Сразу жарко стало. Но думаю, тут некогда. Кинжалы в руки и давай на них. Молодец! Няня! Няня, Джамбулат вернулся! Джамбулат приехал! Ты вернулся, Хасби? А где мой сын? Я спрашиваю, где мой джигит? Мой Джамбулат? Джамбулат и я были отправлены в разведку. Попали в засаду. Ночью было дело. Меня, раненого, унесла лошадь. А Джамбулат погиб. Погиб? Как джигит погиб, так сказал мне русский офицер. Уходи. Погиб. Погиб мой Джамбулат. Погиб мой джигит. Фатима, дочь моя, сваты покоя не дают. Что им сказать? Отец, я не выйду замуж. Я буду ждать Джамбулата. Разве вновь расцветает срубленная яблоня? Ждать Джамбулата. Клятву дала. 5 лет ждать. Не принуждай, отец. Да разве я могу неволить тебя?
Ты у меня одна радость теперь. Успокойся, дочь, успокойся. Будем вместе ждать нашего джигита. Здравствуйте. Здравствуйте. Приехал к вам дорогу строить в город. Мы ждали вас. Очень рады. Прошу в мой дом. Благодарю вас. Ну, раз инженер к нам приехал, значит, теперь за работу скоро примутся. А что, дело хорошее. Клянусь Богом, хорошее. Глядишь, и мы кое-что заработаем. Верно, верно. Княжна. Ибрагим, Все печалитесь, княжна. после его смерти и жить не хочется. Да, вы очень любили Джамбулата. А ты все живешь в бедности. Не работаешь? А для кого же работать, княжна, если у сердца нет радости? Будешь работать, и радость придет. Нет, княжна, без любви радости не будет. И любовь придет. Разве мало красивых девушек? Может и много, но сердцу не прикажешь, княжна. Ты прав. Сердцу не прикажешь. Я добра желаю тебе, князь. Фатиме давно пора быть матерью. А разве я ее не уговариваю, Сослан? Не хочет. А выдать Фатиму замуж против ее воли не могу. С каких это пор воля отца в семье горца перестала быть законом, князь? После Джамбулата она единственное мое утешение. Пойми, Сослан. И ты пойми, князь, что Фатима не может остаться без мужа. Бог знает, что говорят в народе. О чем это ты, Сослан? Ты не гневайся, князь. В народе молва. Не выдавая Фатиму замуж, ты хочешь скрыть тайну уже опозоренной девушки. Замолчи. Ради Бога, замолчи, Сослан. Важно, чтобы другие замолчали. Мало ли у нас в Осетии славных джигитов. Фатима должна выбрать себе жениха, выйти замуж. Это нужно для ее чести. Этого требует честь твоего рода. Этого требует неписанный закон предков. Фатима, дочь моя, 5 лет прошло, а его все нет. Нет нашего джигита. Свидетель Бог, что ты готова всю жизнь ждать Джамбулата. Да, отец. Но ты знаешь сама, Фатима, девушка твоих лет не может остаться без мужа. Знаю, отец. Я готов умереть раньше,
чем отдать тебя замуж, Фатима. Но мы бессильны перед Адатом. Молва не пощадит ни мои седины, ни твою девичью честь, Фатима. Знаю, отец. И раз я должна подчиниться Адату, я выйду замуж. Дочь моя, я так отпраздную твою свадьбу, что вся Осетия долго-долго будет помнить о ней. Назови, кого из женихов ты выбираешь? Бадылаева? Знатный род, славится своими табунами. Нет, отец. Кубатива, что из Урстона? Тысячами отар владеет его род. Нет, отец. А Бесалова? Он на весь Кавказ славится своим богатством. Нет, отец. Так за кого же, дочка? Отец, я выйду за Ибрагима. За Ибрагима? Я такого имени не знаю. Ни в одном княжеском роде Осетии. За кого, дочка? За моего холопа! Видно, он моя судьба, отец. Постой, Фатима, постой! Что ты говоришь? Опомнись, дочь моя, Фатима! Он ведь не князь, он ничтожен, он убог. Опомнись, дочь моя! Мне все равно. Мечты свои я давно зарыла в могилу вместе с Джамбулатом. Я подчиняюсь Адату. Что же еще? Нет, ты не пойдешь за моего холопа. Я тебя лишу наследства. Мне ничего не надо. В труде, облитом потом и кровью, я найду отраду и покой. Одумайся! Я прокляну тебя! Небом и судьбой я давно проклят, отец. Я решила. И выйду замуж только за Ибрагима. Боже! Ох, уходи, уходи с глаз моих долой. Уходи! Не обижайся на меня, отец. Бог свидетель. Я выполняю клятву, данную Джамбулату. Прощай, отец. Фатима! Фатима! Вернись! Шла моя Фатима. Горе мне, старику.
Горе. Фатима? Фатима, ты пришла ко мне? Ты пришла ко мне, Фатима? Да. Я буду тебе верной женой, Ибрагим. Кто ты, старик? Я позабыл имя свое в этой темнице. Скажи мне лучше, кто ты, брат, и откуда? С Кавказа я. Далеко это отсюда? Очень далеко. А зовут как? Джамбулатом зовут. А что привело тебя в эту страну? Как попал сюда? Я был на войне. Раненого в плен взяли. Какой-то бей купил меня. Я 6 раз уходил, и 6 раз ловили меня. И забьют до полусмерти. Цепями к стене прикуют. А как подымусь на ноги, снова побег готовлю. Я и теперь отсюда убегу. Вот увидишь. Никогда не примирюсь с этой долей, пока силы есть в руках. Тебе придется смирить свою гордость, Джамбулат. Слышишь? Каждый год, когда в день великого праздника Рамазана стреляют из пушки, я провожу черту на стене. Ты тоже веди счет годам. Какой счет, старик? Даже эти стены не остановят меня. Все роем, и конца этому не видно. Седьмой год истекает сегодня. Джамбулат, Джамбулат, море шумит за стеной, слышишь? Что? Море? Ой, совсем расцвело. Проспала я. Ты уже собрался? Смотрю я на вас. Так ангелы спят. Я счастлив, Фатима, но иногда страх завладевает моим сердцем. Страх? Боюсь я за свое счастье. Счастью надо радоваться, Ибрагим. А я разве не рад? Думаешь, я не понимаю? О, 5 лет назад у меня ничего, кроме этого рубля, не было. А теперь ты моя жена, Фатима. О, орел, это опять к счастью. Но я пойду, Фатима.
Иди, я сейчас приду. Опять надолго? Инженер торопится со стройкой дороги. А когда ты пригласишь гостей? В воскресенье, если и ты согласна. Ты хозяин, твоя воля закон. Мамочка, папа уехал? Уехал. Вставай, вставай, уже поздно. Это папа тебе подарил? Подарил твой дядя Джамбулат. А где дядя Джамбулат? Почему он к нам никогда не приезжает? Он далеко, очень далеко. А у него есть конь? Да. Он сядет на коня и приедет к нам. Да, мамочка? Да. Он никогда не приедет к нам. Здравствуйте. Здрасте. Молока вам принесу. Спасибо. Спасибо. А, это ты, Джамбулат? В гости идешь? Ну, иди, иди. Здравствуйте, дядя. Здорово. Заходи, заходи. Кунак. Ну-ка, Иван, налей-ка нам чаю. Сейчас. Это вот подарок тебе. Спасибо. Держи. А сахар? А скажи мне, Джамбулат, кем ты хочешь быть, вот когда вырастешь? Инженером. О, правильно, молодец. Будешь, непременно будешь инженером. Будем учиться. Будем учиться. Да, учиться, учиться. Учение свет, а не учение тьма, так говорят у нас в народе. И ты запомни это с измальства. Милый малышка, милый мой Мир вам, добрые люди. Мир тебе, добрый человек. Присаживайся к огню. Спасибо. Ты кто же будешь, добрый человек? Издалека, видно, путь держишь. Откуда родом? Здешний я. Земляк, значит. Да, а иду издалека. И трудна была дорога твоя. Где ж ты был? И куда
теперь идешь? Князя Алимбека знаете? К нему иду. Как не знать, еще бы. 45 лет я служил Алимбеку, пас его большие стада. Княжеского сына Джамбулата на плечах своих сколько раз носил. Мир праху его. Богатым и знатным человеком был князь Алимбек. Ты что-то путаешь. Что? Умер разве старый князь? Умер добрый человек, умер. Говорят, в ту самую ночь, когда его любимая дочь Фатима ушла из дома. То есть как это ушла? Ты что, старик, с ума спятил? Нет, он верно говорит. Помнишь, был у князя холоп? Ибрагимом звали. Ну? Так вот, Фатима его женой стала. Женой? Фатима? Княжеская дочь? Стала женой холопа, да ты что? Не холоп он теперь больше. Ибрагима не узнать, человеком стал. Да-да, совсем другой. Князю иному не уступит. И переменился этот Ибрагим благодаря Фатиме. Благодаря ее любви все. Какая жена? Для такой жены я бы звезду с неба достал. Ничего б не пожалел. На, выпей, путник. Так говоришь, они друг друга любят? Да, крепко любят. Дай напиться, Джигит. Ибрагим твой все работает? Да. Русский инженер очень доволен им. О, он теперь стал большим начальником. А это кто такой? Кто его знает? Наверное, странник какой-нибудь. Вот я тебя сейчас как закружу, как закружу. Как закружу, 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 закружу. Кто-то пришел. Постой здесь.
Я не знаю, кто ты. Но раз ты остановился у ворот нашей Сакли, передаю привет от Ибрагима. Не откажи принять хлеб-соль, добрый человек. Мир этому дому. Спасибо. Садись. Сейчас накрою на стол. Как зовут тебя? Джамбулат. Джамбулат? Не забыла она еще мое имя все-таки. Ах ты, щенок. Мама! Мама! Не плачь, Джамбулат. Вот, кушай на здоровье. Благослови этот дом и выпей за здоровье главы семьи Ибрагима. Скажи, как твое имя, молодая хозяйка? Фатима. Долгой жизни тебе, Фатима. Боже мой, как мне знаком твой голос. Откуда тебе знать меня, несчастного странника? Я дам тебе что-нибудь на дорогу. Спасибо, не тревожься. Талисман? Да, талисман. Странно. Я видел точно такой же отпечаток на руке одного человека. Отпечаток на руке? Да, мы с турками вместе воевали. Ты говоришь, что вместе были на войне и звали его? Джамбулатом звали. Джамбулатом! Расскажи мне что-нибудь о Джамбулате. Длинная будет история. Умоляю, Богом тебя заклинаю. Расскажи мне хоть что-нибудь о Джамбулате. Что тебе рассказать? Как он воевал? Как в плен был захвачен? Раненый, еле живой, 1 против 30. Как в неволе терзали. Как надели кандалы и продали в рабство. Как бросили его в темницу. Боже мой, он там умер. Нет, любовь к Фатиме вселила надежду в его сердце. Он ее не забыл. И эта любовь укрепила в нем мужество. А потом? Потом окровавленными пальцами день и ночь, 7 лет подряд, рыл в земле ход у крепостной стены. И, наконец... И он убежал? Стража стреляла в него. За беглецом гнались. Его убили? Нет. Любовь к Фатиме спасла его от смерти. И на этот раз. Нет, ты говоришь неправду. Джамбулат погиб на войне. Фатима. Джамбулат, воды.
ты такой? Фатима, очнись. Ушел? Ушел. Скажи, кто этот человек? Джамбулат. Джамбулат? Как, значит, он вернулся? Ну что, неплохо идут у нас дела, Ибрагим. Здравствуйте. Здравствуйте. 79-я верста. Все длиннее и длиннее становится наша дорога, Ибрагим. Да, господин инженер. Просто глазам не верится, как все хорошо получается. Еще 11 верст, и дорога к городу готова. Ага. Ну, а так все хорошо идет. Нужды нет в чем-либо. Спасибо, господин. Нужды нет. Да вот подрядчик деньги задерживает очень часто. Дает половину, и то не всегда. Обсчитывает нас. А народ неграмотный. Читать, писать не умеет. Обманывает, говоришь? Обманывает. Правду он говорит, господин инженер. Ладно. Сам сегодня проверю и все до копейки заставлю заплатить. Спасибо, господин инженер. Вы наш большой кунак, наш друг, наш покровитель. Дай вам Бог здоровья и долгой жизни. Спасибо. Но поторопитесь. Так, чтобы к концу недели закончить и с этой верстой. Будет готово, господин инженер. Ну, поехали. Ну. Так с тех пор его и не видела? Нет, не видела. А я много раз его встречала. Золоченое оружие, красивый, в белой черкеске. Он как прежде красив, твой Джамбулат. Разве он мой? Не мой он теперь. Он был твоим женихом. Ты его так любила до того, как он ушел на войну. Да, был. Я его и теперь люблю. Любишь? Люблю как брата. Говоришь, как брата. А, наверное, на сердце у тебя совсем другое. Оставь. Не мучи меня. Ты все-таки скажи Ибрагиму, пусть он Джамбулата остерегается. К чему ты это говоришь? Он будет мстить ему за тебя. Так весь аул говорит. Нет, нет. Не может быть. Ведь Джамбулат брат мой. С тех пор, как Джамбулат вернулся, Ибрагима просто не узнать. Места себе не может найти. Ясное дело. Боится Джамбулат, Фатиму у него отнимет. Что ты такое говоришь? Отнять у горца жену, это значит весь народ разгневать. На то он и князь. Разве он будет с народом считаться?
Джамбулат, мальчик мой, даже мои слепые глаза видят, что в наш дом пришло счастье вместе с твоим возвращением. А по мне, в дом моего отца вернется счастье только тогда, когда Фатима придет сюда. Нет, нет, что ты? Что ты, Джамбулат? Да мало ли в наших аулах красавиц, любая пойдет за тебя. Нет, тетушка. Фатима, только Фатима. Недоброе дело задумал ты. Недоброе дело задумал. И она ведь чужая жена теперь. Не решай сгоряча, смотри, кровь прольется, сынок. Я готов на все. Пусть прольется. Опомнись, Джамбулат, побойся Бога. Зачем мне помнить о Боге, если меня Бог давно забыл? Джамбулат, так поздно ночью? Да, я к тебе, Фатима. К сестре пришел в добрый час. Ты предала, изменница, ты осквернила нашу любовь. Нет, нет, я долго ждала тебя, Джамбулат. Я готова была всю жизнь ждать тебя. Но уступила неумолимому закону гор, дату предков, требованиям отца. Что могло тебя заставить пойти на это? Если бы ты знал, сколько слез, сколько мучений стоило мне совершить этот шаг. Я выполнила клятву, данную тебе. Я вышла замуж за самого бедного. Но вся твоя жизнь пройдет в глубокой бедности. Я не ропщу. Где честный труд, там преступлений нет. И ты, как брат, должен благословить наш брак. Никогда. Это значит забыть твои глаза. Эти темные, как ночь, косы. Поздно. Поздно ты вернулся, Джамбулат. Забудь все, что было. Значит, чужие? Ты разлюбила меня? Люблю, как брата. Что с тобой? Да помнишь же, наконец. Все эти годы я ждал нашей встречи. Я стремился к тебе одной, любимая. Неужели ты могла забыть клятвы в любви и верности? Для меня на земле нет другого счастья. Фатима, возлюбленная моя. Опомнись, Джамбулат. Джамбулат. Джамбулат, что ты задумал? Кони у меня быстрее ветра. Джамбулат, ты хочешь погубить меня? Они ждут возле Сакли. Я увезу тебя в Кабарту. А там Ибрагим пусть ищет ветра. Нет, нет, я никогда не буду твоей. Моя, никому не отдам. Не подходи, Джамбулат, я убью тебя. Вот как, Джамбулат, ты потому сдружился с темной ночью, чтобы обокрасть меня? Что же из нас вор, если ты украл невесту у меня? Бог свидетель, Джамбулат, Фатима сама ко мне пришла. Ведь тебя считали погибшим на войне. Я пришел и требую своего. Нет, Джамбулат, не требуй того, что уже не принадлежит тебе. Я жена, я мать, и честь матери не променяю ни на какие блага.
Оставь нас, Джамбулат. Будь мне братом, Джамбулат. Жалкий холоп, разве брат князю? Ты или я, двоим нам нет места на этой земле. Ибрагим, Джамбулат, Джамбулат! Богом тебя заклинаю, Ибрагим! Ступай к ребенку. На краю аула мы решим наш спор с тобой, Джамбулат. На краю аула. Сначала ружья. Ружья. Потом на пистолетах. На пистолетах. Если останемся в живых, будем рубиться шашками. Будем рубиться шашками. Драться честно, как джигиты. Честно, как джигиты. Молю тебя, спаси Ибрагима, сохрани отца моему сыну. Холоп! Умри, князь! Нет, Джамбулат, не я тебе дал жизнь, и не я ее отниму у тебя. 20 лет вместе росли. Бог видит, зла тебе не желаю. Уходи с моей дороги и не ищи союза с дьяволом. Фатиме я скажу, что мы с тобой расстались с братьями. Прощай.
Теперь ты моя, Фатима. Ребенок спит. Фатима. Значит, ты моя теперь? Слышишь? Ибрагим вернулся. Ибрагим мертв. Фатима, что с тобой? Это я, Джамбулат. Джамбулат! Я Джамбулат. Джамбулат погиб на войне! Фатима! Джамбулат! Фатима! Убийца! Убийца! Фатима! Убийца! Шесть лет ты прожил среди нас, русский человек. Ты нам провел дорогу в город, построил мосты через бурные реки. Ты был нашим кулаком. Народ и старый Сослан благодарят тебя за это. Остановись, Фатима, да подержись, держись! Джамбулат! Опять она хочет избить ребенка. Фатима, остановись! Возьмите у нее палку! Ага! Фатима! Я к соседке. Она подкралась к мальчику и начала душить его. Хорошо, что Джамбулат успел убежать. Боже мой, когда-нибудь она убьет его. Идем, Джамбулат. Не пойду, не хочу, Джамбулат. я боюсь. Горцы, дорогой Сослан, вы считаете меня своим другом. Ибрагим, отец маленького Джамбулата, считал меня своим кунаком. Сейчас у Джамбулата нет ни отца,
ни матери. Отдайте его мне. Я увезу его с собой, воспитаю его. Придет время, Джамбулат вернется к вам инженером, будет строить мосты, дороги. Ты поедешь со мной, Джамбулат? Да, поеду. Верю. Судьба Джамбулата будет радостней, чем судьба его несчастной матери. Возьми его с собой, добрый человек. Пусть Бог бережет тебя. Счастливого пути. Мой сын! Это мой сын! Отдайте мне сына! Отдайте мне сына! Отдайте мне сына!